Это Бруно. Говорят, у вас тут недавно был Новый год. Я, если честно, сразу понял, что-то неладное. Ходил с родителями в магазин, ну и очередь. Людей много, стоят долго, никто никуда не идет. Я уже начал подозревать, что это навсегда. А в итоге все купили. Родители наготовили там всякого, а я сидел под столом, ждал, когда что-нибудь вкусненькое случайно упадет. Смотрел наверх с надеждой. Но чудо, правда, не произошло. Ну а вечером, как и положено, были салюты. Громко, ярко, красиво. Знаете что? Я вообще не испугался. Сидел, смотрел и думал, ну, наконец-то что-то интересное. Вот такой вот у меня был первый Новый год.